поиграй, хорошо? Это на такую. Зачем ты еще первый? Проиграли. А так, вернись. Давай. Как отсюда мы застряли? Едь, вернись и едь. Сейчас застряли. Ты не лезь в себя. Пупсик сидит. Я его снимаю.
такое? Я купим другого. Другим сейчас будем играть. Ну. Почему ты нас снимаешь? Это. Вот это вот. Поехали, Все, машинки. тебе 100 рублей. На, я ж вторую пришел. Что раз сыграешь?